Всем, народ, привет! Давненько не выходил я на связь, не было времени, вернулся с отпуска, работу надо было догонять. Туда-сюда никуда не выезжал, не рыбачил. Погода плюс еще, плюс эти все локдауны у нас с 5 ноября. Локдаун, но обещают, что 2 декабря вроде прекратят, все неясно, как там будет. Но, слава богу, разрешают рыбачить. То, что нельзя выезжать за территорию своего района, в котором ты живешь, и нельзя больше, чем 2 человека рыбачить. Максимум 2 человека, не больше. Ну, одним словом, главное, рыбачить разрешают. Вот сегодня выбрался я как-никак. Должны были ехать с Раймиком вместе, но Раймик отказался. По уважительной, скажем так, причине, потому что, да, погодка жесть. Я сам думаю, хорошо ли я делаю, что я еду рыбачить, но вот такая вот у нас погода, посмотрите. Дождь, ветер. Так что не знаю, как у меня тут сегодня рыбалка сложится. Тем более, что рыбачить я буду с лодки. На форель еду со спиннингом с лодки, так что не знаю, как там на озере ветер, если будет, будут волны сильные. Посмотрим, что там и как там. Ну, ребят, приехал. Но думаю, что надо немножечко, вот. Смотрите, что творится. Пересидеть. Я не думаю, что это надолго. Там дальше уже просветание видно, вон там светло. Так что да, погодка не радует. Сейчас посижу пару минут. Подожду. Хорошо, успел переодеться, удочки уже приготовил, поставил, все. Вон дождик немножко уже утихает. И пойду возьму лодку и попробую. Взял спиннинги, взял донку. Сперва со спиннингом попробую покидать. Если ничего, тогда на донку опять на тесто, на икру силиконовую попробую что-то поймать. Так, еще позвонил один друг, Мартинес. Он как бы профессионал по спиннингу. Так что говорил, тоже подъедет, поскольку место у меня свободное осталось. Раймонд не поехал, сможет он сесть на Раймонда место. Говорил, подъедет через часик где-то. Может, он со спиннингом что-то покажет, как, что лучше делать. Потому что он как бы не был профессионал по спиннингу. Можно будет что-то новое научиться у него. Ладненько, дождик вроде утихает немножечко. Еще подожду пару минут и пойду в лодку. О, ребят, дождик стих. Смотрите, какие потоки вон везде. Да, тут ливень хороший прошел. Но на озере вижу, кто-то в лодках сидит. Сколько там? Раз, два, три, 6 лодок я вижу, что да, люди сидят, рыбачат. Но сейчас посмотрим. Но витрина, да, волны большие. Волны очень большие. Ну что, сейчас пойдем посмотрим, что там и как там. Да, ветер очень сильный. Не знаю, как тут получится вам что-то снять. Ветер будет задувать, так что сразу извиняюсь за звук. Микрофона нет у меня с собой. Ладненько, пойдем регистрироваться и брать лодку. Ребят, дождик успокаивается и опять начинается. Сейчас выкачаем воду. Да, ребят, погодка просто жесть. Ветер вроде успокоился уже было. Уже обрадовался. Хер там он опять начался. Так. Что не хочет. Вот. Вот. Завелись. Ладненько. Удочки сразу переложим. Так, чтобы они нам не мешали. Вот сюда вот их. Вот так вот. Раз. Отсачивать. Все, прокинем.
Все, отцепляемся. Ладненько, погнали. Прицепиться, но вижу, что не получится. Придется кидать як. Хорошо. В магазине сказали, что на прошлой неделе лучше всех работала оранжевая колебалочка. Я сейчас думаю, есть ли у меня оранжевая колебалочка. Вроде где-то была. Сейчас мы проверим. Так, у меня... Вот. Я вижу, что вроде я имел оранжевую колебалку. Сейчас мы сразу же на нее и попробуем. Там ребята тоже. Ну что, первый забросик. Первым, как мы знаем, нам рыба не нужна. Лучше не надо первым забросом рыбу. Это уже мы проверили в отпуске. Ну вот, первым забросом рыбы нет. Это радует. Будем рыбачить дальше. Первая рыба у Мартинеса. У меня, кстати, ребята, только что свою подводную камеру утопил. Так что видео из-под воды больше у меня не будет. О, красавчик. Есть. Первый был у меня, который вместе с камерой ушел. Еще у Мартинеса поклевка. Вот что значит профессионал. А у меня пока ничего, только утопленная камера. Так. Я это обещал, что приедет профессионал и покажет. Приехал, показал. Ну, вот так вот. Такие вот форельки.
Ага. Наконец-то. Во. Ребятки. Первая рыбинка у меня. Оба. Возьму подсачник. Кабина. Штраф, знаешь, вообще мелкий. Вообще маленький. Ну ладно. Есть что есть. Надо быть рады тому, что имеем. Роуда. О, ребят, какой уловчик. О, Мартинес, еще одна рыбка. Класс. Ну-ка, ну-ка. Тележа. Вот. Оба. Спасибо. Вот оно и есть. Такие вот форельки. Маленькие, но веселые. Сколько у Мартинеса уже? 3? Мартинеса 3, у меня одна. Плотва у меня отличная попалась. На плотву надо отпускать, плотву нельзя в Англии брать. Да, на щуку можно использовать, а домой нельзя брать. Поклевка. Поклевки. Больших нет. А на четвертый? Да. Опа. Оп. Ну во, Мартинеса 4, у меня 2. На черный? На черное тесто. Это не реклама. Вот на такое Powerbite. Сработало. Чеснок. Это чесноком. Чеснок. Еще одна у Мартинеса. Вот это вот, я и говорил, профессионал приедет и покажет, как надо ловить. Черная каша работает. Черная каша чеснока. Жалко, не было Мартинеса Спасибо. в Шотландии вместе со мной. Скоро и норма будет. Оп-оп-оп-оп. Опа. Вот что значит профессионал. Скоро и норма. Мартинесу уже сколько? 5? 5. У меня 2. Немного отстаю. Но не все потеряно. Ничего, ничего, я тебя подарю. Не переживай, не переживай. Все, я скрывался. Нормально. Нормальная вода. Все, меня нет. Назад. Вот маньяки.
Да, норма. 8, норма есть. Теперь будем ловить Руслану помогать. Так. Нормочка есть. Ну-ка. Оба. Yes. Ярый, ярый. Чисто кабинует. О. О. Ага. Илья скиптури будто. Наглеет макро. Свершеем. Может, это сток сил. Пешки смогись. О, закончили рыбалку. Есть несколько. Я проиграл, на что и надо было надеяться. У Мартинеса 9. 8, блин. Не, ну поймал 9. Да, Да. тебе отдал. Одну мне отдал, себе 8 оставил. 2 мне отдал, себе 7 ну да, оставил. Ну вот и все. Так, поймал Мартинес 9, я 5 поймал. Будем коптить. Да. Так, вот заканчиваем рыбалку. Спасибо всем, кто смотрели. Ставьте лайки, До пишите следующего комментарии. До следующего раза. Может, когда поедем с Мартинесом, у него лодка есть, в море порыбачить. Вот так, вариант. Да, снимем видео с моря. Все, Мартинес, спасибо за рыбалку. Всем до встречи.